Pardes. Ми становимося на Pardes. Pardes. У нас є Pardes. Four levels of understanding. Чотири рівня розуміння. On every text. Кожного текста. And the relationship between these four. І взаємозв'язки між цими чотирма рівнями. The relationship between these four texts. Взаємозв'язки між чотирма текстами. Is what makes the instruments. Это даёт инструменты. For understanding the Bible. Инструменты понимания Библии. When Paul tells Timothy. Когда Павел говорит Тимофею. In 2 Timothy chapter 2. 2 Тимофея 2 главе. Verse 15. Стих 15. To rightly divide the word of truth. Traditionally. Верно преподавать слово истины. Christian understanding is. Традиционно христианское понимание. To divide between the Old Testament and the New Testament. Это верно преподавать in Russian it says to teach the word of truth, not to divide, to teach. What does it say? To teach the word of truth faithfully. To teach the word of truth faithfully. Mm-hmm. Not to divide. Mm-hmm. Very interesting translation. На русском у нас перевод другой. У нас преподавать слово истины. Is there another translation into Russian? No, this one. А на английском это разделять слово истины. И обычно христиане понимают, ну, англоговорящие, что разделять между Новым Заветом и Старым Заветом. Но это по-английски звучит так. 2 Тимофея 2:15. Everybody has the same translation. Yes, one only. No, because there is the several translations into Russian, right? This basic. All of them say to teach. Yes. Все у нас синодальный перевод, да, пользуемся. Еще раз. У нас говорится преподавать слово истины. Yeah. Okay. Well, in English and in Greek it says to rightly divide the word of truth. На английском и в греческом языках перевод звучит так, что верно разделять слово истины. I can show you in my English Bible. В английской Библии моей. What it says. Timothy, 2 Timothy. Second Timothy verse 15. 2 Тимофея 2:15. Here. You can see it in English and read it to them in English. Mm-hmm. 2 Тимофея 2:15. Усердно представить себя оправданным Богом, делателем или работником, который не должен быть посрамленным и правильно разделяющим слово истины. Yeah. So traditionally in the Christian world they said dividing between the Old Testament and the New Testament. Традиционно поэтому говорят христиане, что верно разделять между Новым Заветом и Ветхим Заветом. But essentially it means understanding the text rightly. Но в основном что это значит? Правильно понимать текст. Understanding the text right, it means to decide what is poetry, what is not poetry, what is pshat, what is remez, what знать, is drash. Что поэзия, что не поэзия, что пшат, что медраш. And we have to discern it. И мы должны распознавать это тоже. Because if you try to understand poetry, и если вы попытаетесь понять поэзию, like you understand prose, как вы понимаете прозу, you will be in big confusion. То вы запутаетесь. Do you understand what I'm saying? Вы понимаете, о чем я говорю? For example, most of the Hebrew Bible is poetry. Например, it's not prose. В иврите Библия — это поэзия, а не проза. All the prophecies are in poetry. Все пророки написаны поэтически. And when it's written in poetry, you cannot take everything literally. И когда это написано как поэзия, то вы не можете это буквально воспринимать.
Yeah. For example, it says the star and the moon and the heavens will join the battle. Например, on the day of the Lord. Сказано в пророках, что в день Господень луна, звезды присоединятся к этому воинству. And the sun will be darkened. И солнце затемнится. Does it really mean literally that it's going to happen? На самом деле это так произойдет буквально? No, it's poetry. Нет, это поэзия. It means that it will be a terrible battle. Это означает, что будет ужасная битва. It will have cosmic consequences. С космическими последствиями. Yeah. But it doesn't mean literally that the sun will leave its trajectory and the moon will leave its trajectory and the stars will come down. В буквальном смысле это не значит, что солнце сойдет со своего места, потом звезды со своих траекторий все придут, соберутся на земле и... Do you understand? Вы понимаете? Это поэзия. So we need to know that there is different kinds of literature in the Bible. И мы должны знать, что есть разные виды литературы в Библии. Okay, what kind of literature do we have in the Bible? Какие виды литературы у нас есть в Библии? I already said we have prose. Я уже сказал, проза и поэзия. What else? Какая еще? No, poesia is lyrica, right? What? Preachy. Preachy. Preachy is called wisdom literature. Или же мудрость, литература мудрости. Preachy, Ecclesiastes. Это Экклезиаст. This is a collection of wise statements. Это собрание мудрых изречений. Chronica is prose. Паралипоменон относится к прозе. But there is legal literature. Также есть юридическая литература о законе. The Torah has many chapters в Торе есть множество глав, that are legal literature, that are laws. Которые являются юридической литературой с описанием законов. And legal literature should be read like legal literature, not like prose and not like poetry. Юридическую литературу нужно читать как юридическую литературу, а не как прозу или поэзию. So these types are key. Поэтому такие виды, жанры литературы — это ключ тоже. We need to remember that. Вы должны помнить об этом. Not to read poetry like prose and not to read prose like poetry. Не читать поэзию как прозу и прозу как поэзию. And to read parables as parables. И читать притчи как притчи. Yeah. For example, the whole doctrine of 1,000 years of the millennium. Например, вся доктрина тысячелетнего царства. Or all the literature of the book of Revelation. Или же, как об этом сказано, в книге Откровения. It's called Apocalypsis. И он назван Апокалипсис. In Greek. На греческом. How is it in Russian? Книга Откровения, Book of Revelation. Yeah, Book of Revelation. Книга Откровения. What does Revelation mean? А что значит Откровение? А? Пророчество, prophecy. No, prophecy is prophecy. Apocalypsis, revelation is something else. Откровение это что-то другое. Бог говорит и в проза, Бог говорит. И в поэзия, и все. Это открытие будущего. История. What does it mean, eclipse? Что значит eclipse? To cover up. Это завершать, покрывать. Yeah. And apocalypse means to uncover. И апокалипс раскрыть. Yeah. Eclipse закрыть, апокалипс раскрыть. Yeah. So revelation means to reveal. Откровение значит открыть. To open up that which is closed. Апокалипс открыть то, что было закрыто. Yeah. And that kind of language. И такой вид языка. Is different than prose. Отличается от прозы. Is different than poetry. Отличается от поэзии. It means that it's telling you uncovering things that are covered. Или же рассказывает вам то, что было скрыто. Revealing secrets. То, что было закрыто, и открывает вам тайны. Remember that John, when he saw it, he didn't understand anything. Помните, когда Иоанн все это увидел, он ничего не понял.
And God sends an angel. И Бог послал ангела. To explain to him what he saw. Чтобы тот ему объяснил, что же это значит. You with me? Вы со мной? In other words, there was things that were covered. Другими словами, то, что было закрыто, скрыто. And an angel of the Lord came to John in Patmos. И ангел Господень пришел к Иоанну на Патмосе. And revealed to him what he saw in the vision. Открыл ему то, что видел в видении. So it's a specific kind of literature. Это поэтому такая специфическая литература. And in the Christian world, и в христианском мире, there is so much argument over the thousand years, over the millennium. Очень много проходит дискуссий, дебатов по поводу тысячелетнего царства. And because most Christians don't know the background of this literature. Из-за того, что многие христиане in the Jewish world in the first century не знают предысторию, предпосылку этой книги в еврейском мире первого века. They argue and divide the church. So many divisions of the churches over what is going to be in the millennium. Они спорят, разделения разные происходят, разделяются разные мнения. Что будет вообще в тысячелетнем царстве? И еще по какому поводу христиане спорят, это когда произойдет восхищение? Before the suffering, after the suffering, до in the middle of the suffering. Великой скорби, после великой скорби, в середине великой скорби. Where is the millennium coming from? Откуда вот это тысячелетнее царство пришло к нам? It's coming from the story of creation. Это из истории творения. Yeah. It's coming because God created the world in six days. Потому что Бог создал творение за шесть дней. And on the seventh day. И на седьмой день. He rested. Он почил. So at the end of history. Поэтому в конце истории. There is a day of rest. Будет день покоя. A Shabbat. Шаббат. And since a day can be a thousand years, и поскольку день как тысяча лет, and a thousand years can be a day for the Lord, и тысяча лет как один день для Господа, so in Judaism, поэтому в иудаизме, they speak of a day that will be a thousand years of Shabbat. Говорят, что будет тысяча лет Шаббата. The last day последний день will be 1,000 years of Shabbat. History is divided into будет длиться тысяча лет покоя, отдыха. Like creation is divided into 6,000 years. И что история разделена на 7,000 лет. 2,000 years before the giving of the Torah. 2,000 лет до дарования Торы. 2,000 years of the giving of the Torah. Потом 2,000 лет существования Торы. And 2,000 years of the messianic era. И затем 2,000 лет мессианской эры. At the end of the messianic era. И в конце мессианской эры. At the end of 6,000 years. В конце 6,000 лет. There will be 1,000 years of Shabbat. Будет тысячелетний Шаббат. That's where it's coming from. Вот откуда это пришло. Yeah. It's coming from the pattern of creation. Это пришло из той схемы творения. And there is only one verse in the whole Bible dealing with this. Есть только один стих Библии, который об этом говорит. In the book of Revelation. В книге Откровения. And yet there are so many doctrines and so many divisions and so many battles and fights in the Christian world over this one verse. По поводу только одного этого стиха. But if they would understand it, если бы они поняли его, from the literary context of it, из буквального контекста его, there would be no reason to fight over it. То не было никакой бы причины к спорам. There would be no reason to discuss it. Не было никакой причины дискуссии проводить, потому что все бы поняли, that it's simply using the pattern of creation, что это просто describe history. Использование образца творения или схемы творения для того, чтобы описать историю.
So it's very important to understand what kind of literature we're dealing with. Поэтому очень важно понять, с каким видом литературы мы имеем дело. All right, we're going into the next stage. Мы переходим к следующему этапу. The next stage. Следующий этап. Is trying to use the scriptures. Это использование Писания, изучение Писания. What is the scripture good for? Какая польза от Писания? Does the Bible tell us? Говорит ли нам Библия об этом? Yeah, good. What is it good for? Для какая от нее польза? Okay. Very, very good. That's the verse that I'm talking about. Обличение, наставление. Again. Об этом стихе я говорю. Look at the говорил. Text from Timothy. Снова давайте откроем Тимофея этот стих. Go to Timothy, 1 Timothy 3:16. 1 Тимофея 3. What again? 1 Timothy 3. 1 Тимофея 3. Chapter 3, verse 16 and 17. Второе Тимофея или три? Второй. Второе Тимофея 3:16-17. Go ahead and read it. Все Писание Бога вдохновляет. Everybody together. Давайте все вместе начнем читать. Все Писание Бога вдохновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен. All right. What is missing here? Чего здесь не хватает? Но изучение есть. How do many people use the Bible when they say, when they ask a question, they say, we open the Bible, they put their finger and say, this is what God is telling us. Обычно люди говорят, что давайте откроем Библию, вткнут пальцем в стих и говорят, вот что говорит Библия. Знаете, о чем я говорю? They're using it as a tool. Они используют ее как инструмент for deciding their future. Для того, чтобы определить свое будущее. Yeah. Жребий, лотерея. Have you seen that? I don't know. Maybe here they don't do it. Может быть, здесь они этого не делают, христиане. But I know in America many, many people, they say, let's open the Bible. They open the Bible and they put their finger on it. Oh, this is the word of the Lord for me. В Америке многие открывают так Библию, открыли Библию, ткнули пальцем и говорят, вот это слово для меня. So no matter what it says, they already decided what it says. Независимо от того, что там говорится, они уже решили для себя. For example, they opened the Bible and says, and Judah went and hung himself. Или же там стих открыть, там Иуда пошел и удавился. Yeah. Or some other text. Или еще другие стихи. What about pulling out your eye? Вырви глаз, если он соблазняет тебя. Pull out your eye if it... Yeah. Or cut your hand off or something like that. Или же отрежу или что-то похожее. But people use the Bible in many different uses. Но люди используют Библию как бы по-разному. As something for good luck. Что-то для... Yeah. Гадания, можно сказать, предсказания будущего. Or like the horoscope. Гороскоп на сегодня. They use the Bible for all kinds of use, but we have here используют Библию для разных целей. A list of proper uses of the scriptures. Но здесь это список мы видим правильного использования Писания. And something very, very important is missing here. И что-то очень важного здесь нету. Prophecy. Пророчество. Right? Да. There is no prophecy here. Здесь нет пророчества. In other words, the Bible was not intended. Другими словами, не было цели в Библии. To be a private book of prophecy.
личная книга для личного пророчества. What were the prophecies given for? Для чего пророчества даются? The classical prophets, Isaiah, Jeremiah. Классические пророки Исаия, Иеремия. They were given for. Эти даны книги. Like Peter says, all prophecies were prophesied. Петр говорит, все пророчества даны. Yeah, about the Messiah. О Мессии. They are not for private use. Они не для личного использования. And the New Testament says it in different ways. И в Новом Завете об этом сказано по-разному, разными словами. No prophecy is for private use. Что нет пророчества для личного использования, индивидуального. So it's very, very simple, but very, very, very difficult for us to accept this. Очень это просто, но в то же время очень сложно нам это принять. We say we treat the Bible almost like a book of magic, like Harry Potter. Мы относимся к Библии как к книге магии, как Гарри Поттер, можно сказать. It's not. Это не так. It's an historical document. Это исторический документ. Yeah. It's an historical document that is thousands of years old. Которому тысячи лет. And it is written in a different context. И она была написана в разных ситуациях, в разных обстоятельствах. And it is written in a different culture. И в разных культурах написано. And in a different language. И на разных языках. And what we are using today. И то, что мы используем сегодня. Is translations. Это переводы. And translation is a commentary of the translator to what he understood from the text. И перевод это комментарий переводчика тому, что он понял из текста. You give one text to different translators. Дайте один текст разным переводчикам. You will get different translations. Получите разные переводы. Right? Да. For example, we saw this example of here. From Timothy says right in English it's rightly dividing the word of truth. Как мы уже увидели этот пример, что правильно преподавать слово истины на русском, а на английском правильно разделять слово истины. Not the same thing. Это не одно и то же. Why? Почему? Different translator. Разные переводчики. From a different culture. Из разных культур. From a different background. Разная у них история, предыстория. So we are dealing with a very ancient text. Поэтому мы имеем дело с очень древними текстами. And we have here the instructions by the apostle Paul to Timothy. Апостол Павел Тимофея наставляет. Given by the Holy Spirit. Данное Духом Святым. And said all scripture is inspired and is good for use. Все писание вдохновено Духом Святым и дано для следующего использования. For doctrine, what does it mean doctrine? Дано для доктрины либо для научения. Give me the Hebrew word for doctrine. Дайте мне эквивалент слова доктрина на иврите. We spoke about it yesterday. Мы об этом говорили вчера. Doctrine here means. Доктрина здесь значит. Галаха. Галаха. Or галаха, the way that they say in Russian. Галаха, как на русском. Right? It means it instructions of how to live. Или же научение как жить. How to walk. Инструкция как жить, как ходить, right? Как ла-лехет, поступать. Ла-лехет means to walk. Галаха means walk. Алехет значит ходить, галаха идти. Do we have галаха in the New Testament? Есть ли у нас галаха в Новом Завете? Sure. Конечно. If you look at Paul's letters, you would be amazed. Если вы посмотрите на послание Павла, сами удивитесь. Almost every one of Paul's letters is divided into two. Parts, two sections. Two sections. Почти каждое из посланий Павла разделяется на две секции имеет. The dividing point is the word to walk. И этот момент, который разделяет как бы на две части его послания, это слово «ходить». Yeah. To walk. Ходить. Ла-лехет. Ха-лехет. So when Paul writes a letter, Павел пишет послание, like Ephesians, допустим, Galatians, Ефесянам, Colossians, Колоссянам, he starts with greetings, он начинает с приветствия, with all kinds of theological issues, всевозможных теологических вопросов. And then he says, "Let us walk."
А потом говорит, давайте будем ходить. When he says, let us walk, he starts giving you practical rules. И начиная с этого фразы, этого слова, так ходите же, или давайте ходить, и практические правила дает. Практические How советы. To live. Как жить. What to do. Что делать. What not to do. Тут чего не делать. How to treat your wife. Как обращаться с женой вашей. How the wife should treat her husband. Как жена обращаться должна с мужем. Yeah. Practical living instruction. Практические наставления жизни. That's halakha. That is the word doctrine. Это галаха, это слово доктрина. Yeah. Научение в русском. Instructions for life. Научение, инструкция к жизни. Then the next thing that he says, следующее, что он говорит, reproof. Обличение. Упрек. What does it mean? На английском упрек. Что это значит? Обличение, упрек. What's обличение in Russian? Что такое обличение на русском? Показать, что неправильно. Ага, да. Показать, что неправильно. To who? Кого? Кому? One to another. Один друг другу. That's a command of the Torah. Это заповедь Торы. It's a command of the New Testament. Это заповедь Нового Завета. Yeah. We are a community. Мы община. We have responsibility for one another. Мы несем ответственность друг за друга. The strong has to be responsible for the weak. Сильный должен быть ответственным за слабого. To lead him. Вести его. To show him. Показывать ему to be a good example. И быть хорошим примером. If you want to see a wonderful example of reproof, если вы хотите увидеть хороший пример обличения, go to Hebrews chapter 3, то откройте Евреям послание, третью главу, where the writer of Hebrews says, correct one another today. Там автор говорит, исправляйте друг друга сегодня. What verse? What is the verse? What is the verse? Start from verse 12. Начиная с 12 стиха. And go on reading till verse 15 or more. 15 дальше. Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого. Но наставляйте друг друга каждый день, доколе можно говорить ныне, чтобы кто из вас не ожесточился, обольстившись грехом. Ибо мы сделались причастниками Христу, если только начатую жизнь твердо сохраним до конца. Доколе говорится ныне, когда услышите глаз его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота. All right, so you are, reproof means correcting one another. Поэтому обличение — это исправление друг друга. What is the difference between judging one another and between correcting one another? Какая разница между осуждением друг друга и обличением друг друга? Осуждение не дает выхода, обличение дает выход. Мотив сердца. It's true, but I want to sharpen it. Это правда, но я хочу более заострить это. To judge means to condemn. Судить значит осуждать. Yeah. It means to point the finger. Это значит указывать пальцем. To correct. Обличать, исправлять. It means to hug your brother and say, "Listen, brother." Но это обнять, сказать, слушай, брат. It would be better for you to do fix some of these problems in your life. Надо бы как бы исправить эти проблемы в своей жизни. Correction always comes with love, with the desire to see the brother stand. Исправление всегда приходит с любовью, желание видеть, чтобы брат устоял. Judgment. Осуждение. Is condemnation. Суд — это осуждение. Yeah. We're not supposed to condemn one another. Мы не должны осуждать друг друга. But we are supposed to correct one another. Но исправлять друг друга. And we're supposed to do it. That's why God gave us the Spirit through the Scriptures. Поэтому Бог дал нам Духа, Писание дал. You know, He gave us the Scriptures as a tool to fix one another, to help one another. Писание является инструментом помощи друг другу и инструментом исправления друг друга. И чтобы ходить в свете. I don't know about the Russian army. Я не знаю, как в русской армии. But I know about the Israeli army. Но я знаю в израильской армии.
at the end of the first month of the boot camp, what they call, you know, Tironut in Hebrew, they have, every unit has a very big march. What's boot camp? It means at the end of the first training in the army, the first month of training. В израильской армии в конце первого месяца практической подготовки. There is like a 90 kilometer, at least 90 kilometer march. Первой подготовки практической проходит, может быть, 90-километровый марш. With full gear, with a lot of weight. С полным обмундированием, со всем грузом на себе. And 90 километров. 90. Или больше. Yeah. And they have to run part of the way and walk part of the пути way. Пути они должны идти, часть должны бежать. And some people are weaker than the others. Некоторые люди слабее других. And it is the responsibility of those that are strong. И ответственность более сильных. To carry. Нести. Sometimes on their shoulder. Иногда на своих плечах. The weaker ones till they regain their strength and make it. Пока они наконец не восстановятся и сами не пойдут. We are responsible for one another. Мы ответственны друг за друга. Very famous biblical teaching that is not being taught in the churches. Очень известное библейское учение, которому не учат в церкви. It says, "Kol Israel chaverim ze laze." Вот так звучит. Кол Исраэль аревим зе лазе. All of Israel is responsible, is guaranteed one for another. Весь Израиль ответственным друг за друга. You learn the same thing from the three musketeers. One for all for one. То же самое в трех мушкетерах звучит. Все один за всех, все за одного. Yeah, you heard this before? Вы это раньше слышали? Да, no, not like in communism. Ну, не так, как во время коммунизма. Yeah. In communism is твое, мое и мое, мое. Yeah. Right? Huh? But it's not that way. Но это не таким образом. We are responsible to correct one another according to the word of God. Ответственны за исправление друг друга в соответствии с Божьим словом. That's what the scripture was given to us for. Вот для чего было дано Писание нам. The next thing. Следующее. Correction. What is the difference between reproof and correction? Исправление. Какая разница между обличением и исправлением? Right. Обличение сказал, исправление сделал. Correction means that we take the brother by the hand. Исправление значит взять брата за руку. And we help him do it right. И помогаем ему это делать правильно. We show him how to do it. И показываем ему, как это делать. Instruction. Наставление. That you teach before people fall. Это значит, вы учите до того, как человек упадет. Instruction is preventative. Наставление, оно предотвращает. Before things happen. Превентивные меры до того, как что-то произойдет. You teach the right way. Прежде чем как что-то случится, нужно научить правильному. You teach by warning. Вы учите предупреждением. By encouraging. Ободрением. By showing the way, the map, the example. Показываете пример, показываете путь, карту. And all this for what? И все это для чего? In righteousness. В праведности. Как это происходит? В праведности. This should be the main purpose for which we use the Bible. Это должна быть основная цель нашего использования Библии. To instruct, to correct, to reprove. Наставить, исправить, обличить. In righteousness. В праведности. Because if the believers are not fighting for righteousness in this world, nobody will. И верующие не будут бороться за праведность в этом мире, никто этого не будет делать. We are supposed to be fighting for righteousness. Мы должны бороться за праведность. The unrighteousness in the world. Неправедность в мире. Today is partially because the Christian world is being quiet. And political and
keeping their mouths shut. Частично неправедность в мире происходит из-за того, что христиане молчат, тихие и политически корректные. Ничего не говорят. I don't know about Ukraine, I don't know about Russia. Я не знаю насчёт Украины и России. But I know about United States and Europe. Я знаю насчёт Европы и Америки, Соединённых Штатов. The reason Europe is falling down. Причина, по которой Европа падает. As far as Christianity is concerned. В отношении христианства, ну, в сфере христианства. I mean, these countries that at one time were the leaders of revival of faith. Когда однажды там это эти страны лидировали в вере, и также там были лидеры этих пробуждений. Like Germany and England, как Германию взять или Англию, and France. Францию. Yeah. Now only 2% of the people go to church at all. Теперь только 2% ходят в церковь, вообще любого вида церковь. Churches are dead. Любой деноминации. Церкви мертвы. Many churches are being sold to the Muslims and they're becoming mosques. Многие церкви, здания продаются по всей Европе мусульманам, и церкви превращаются в мечети по всей Европе. It's because это из-за того, что the church has kept quiet. Церковь молчала. When you hear a talk radio on the radio when there is discussions. И когда вы включаете радио, слушаете дискуссии по радио. On any kind of moral issue. По любому моральному вопросу. On any kind of social issue. Или социальному вопросу. On any kind of issue of righteousness and или вопроса праведности и честности. Who are the people who call the most? To the radio and react. Кто люди, которые чаще всего звонят на радио и больше всего реагируют по этим вопросам? The homosexuals and the Muslims. Гомосексуалисты и мусульмане. That you listen to the I don't know in Ukraine. Я не знаю насчёт Украины, но если там послушать. The most aggressive spokesmen for society today in the West are the homosexuals. Самые агрессивные спикеры на Западе это гомосексуалисты. They were quiet under they were in the closet, they say in English. На английском языке можно обычно говорят, они были заперты в кладовке или в шкафу. Now they're shouting from the rooftop. Теперь они кричат с крыш домов. Now you downtown Jerusalem. You know, their flags are hanging downtown from buildings and their apartments and they're very aggressively speaking. Также если пойдете в центр Иерусалима, и тоже они вешают свои флаги на своих домах и дают всем знать, и агрессивно очень говорят. It's because the Christians are keeping quiet. Это из-за того, что христиане заткнулись, молчат. They have nothing to say. Им нечего сказать. We have the microphone in our hand and we have nothing to say to the world. У нас в руках микрофон и находится, и нам нечего сказать миру. And when the world looks at the churches. И когда мир смотрит на церкви. Yeah. What do they see? Что они видят? They see corruption. Они видят коррупцию, развращённость. The big news about Christianity основные новости о христианстве. In Kiev. В Киеве. Is that the biggest pastor of the biggest church in Kiev was caught in financial impropriety. That's the news. Единственная новость это как пастор самой большой церкви в Киеве пойман в финансовой коррупции, финансовой махинациях. Вот это вся новость. The biggest news in the West now about Christianity. Если взять Запад, то самые такие основные новости христианстве, о христианстве. Is that the thousands of Catholic priests. Тысячи католических священников. Buggered hundreds of thousands of children all over the world. По всему миру. All the way to New Zealand and Australia. Изнасиловали тысячи детей, начиная от Зеландии и дальше до. That's the big news Европы. Of Christianity. Это самые такие основные новости христианства. And that's also the big news of Orthodox Judaism, by the way. It's not only Christianity. И кроме того, это также основные новости ортодоксального иудаизма, не только христианства. Orthodox Judaism is the same problem. В ортодоксальном иудаизме та же проблема. I never heard a single rabbi. Никогда не слышал еще ни одного раввина. Speak against prostitution. Который бы сказал против проституции. Or against
the use of drugs, либо против использования наркотиков, yeah, or against abortions, либо против абортов. Not in Israel. I have not heard one rabbi stand up and speak against abortion. Ни один раввин в Израиле не сказал ничего против абортов. Or against homosexuality. Либо против гомосексуализма. But as Christians, но как христиане, and as messianic Jews, и как мессианские евреи, the Bible was given to us, Библия была дана нам, to fight for righteousness, для того чтобы бороться за праведность. And the next thing that the text says, и следующее, что говорится в этом стихе, is that it was given to us to equip us, to give us tools, instruments. Была дана, чтобы снарядить нас, дать нам необходимые инструменты. To do what? Сделать что? You know, we think, мы думаем, that the most important thing for the Christian today, что самое важное для христианина в наши дни, is to go to church. Это идти, ходить в церковь. And what does he do in church? А что церковь для этого? Ну, he sits down. Что вы делаете в церкви? Садитесь. Then he stands up. Затем вы встаете. Then he sings. Затем поете. Then he sits down again. Затем снова садитесь. Then he prays. Затем он Then he stands up again. Хвалит Бога, затем он снова поднимается. He sings again. Снова поет. Then he sits down again. Затем снова садится. He listens to somebody speak. Слушает, как кто-то говорит. Then he stands up again. Затем снова встает. Yeah. Then he sings a little more. Затем снова немножко попоет. Then he sits down again. Затем снова садится. Then he's asked to give money. Затем его просят дать деньги. Then he stands up again. Затем он снова встает. And then he goes home. И затем он уходит домой. Нет, это только одно служение. Есть же еще другая часть жизни. There should be. Должно быть так. There should be. Должно быть. But the average Christian, that's what he knows of his faith. Но это среднестатистический христианин. Что он делает? Средний христианин. That's what is required of him. Вот что с него требуется. Вот какие требования к нему предъявляются. But this text tells us that there is more to the our use of the Holy Spirit and of the Word of God. Что есть намного больше в том, как мы используем Слово Божие и Духа Святой. Что есть намного больше в том, как мы используем Слово Божие и Дух Святой. To give us instruments, tools, это должно дать нам инструменты, снарядить нас, подготовить. To do what? Делать что? To sit up and sit down, садиться, sit up and sit садиться, down, вставать, what? Садиться, вставать. И все. To do all good works. Делать все добрые дела. That's what the scripture is designed for. Вот для чего Писание создано. That's why the Holy Spirit is given to us. Вот для чего Дух Святой дан нам. To do all good works. Делать всякое доброе дело. All right, what does it mean, all good works? Что это значит всякое доброе дело? Give me a list of good works. Дайте мне перечисление добрых дел. Помогать вдовам и сиротам. That's right. Правильно. How much? Как часто? Как how часто? How much is the church taking care of widows and orphans? Как часто церковь заботится о вдовах и сиротах? How many orphanages does the church have? Сколько, о скольких приютах заботится церковь? Most churches that I know, большинство церквей, которые я знаю, don't give $1 to orphanages. Они не дают даже $1 приютам, сиротским приютам. Very little. Очень мало. Yeah. Widows. А вдовы. Widows. А вдовы. Very little. Очень мало. The statistics say, по статистике говорится, the statistics in the West, I'm not talking about Ukraine. Статистика на Западе, я не говорю об Украине или России. That 2%, 2% of the church's budget, 2% от бюджета всей церкви goes to take care of social welfare cases. Уходят на социальные, как бы, социальное обеспечение, which means orphans, поддержка, and widows, что включает в себя бедных, сирот, вдов, голодных.
2% goes to missions. Уходит на миссии. Together. Итого. In the very best cases, in the average born again church. Средней такой рожденной свыше церкви. Let's double it and say 10%. Давайте умножим на два, сделаем 10%. Which means that 90% of the money. Другим значит 90% оставшихся денег. That the church collects. Церковь собирает. Goes to salaries. Это уходит на зарплаты. To buildings. На здания. To local inside the church expenses. И на поместные внутрицерковные расходы. That's the situation. Это ситуация такая. But this text says, I know I'm supposed to stop in one minute. Еще одну минуту. This text tells us. И в этом тексте говорится нам. That the word of God, one of the main purposes why God gave the Spirit through His word, is to equip the men of God to all good works. Дарование Духа и Слово Божие это подготовить, снарядить на всякое доброе дело. Which means taking care of orphans and widows and mission work and evangelism and education for the children and feeding the poor и о детях и о накормлении голодных. Valentin had a soup kitchen over here. Still have a soup kitchen? Валентина была в кухне. But there was a soup kitchen connected to MGBI. Была кухня в MGBI. Right? Sack gifts. Yeah. Every church should have something to do with the poor. And bless the needy and the orphans and the widows and do every good work, and that's the purpose for the text. И каждая церковь должна делать, ну, что-то, заботиться о бедных, о сиротах, вдовах, и это цель Писания. We'll go in the next hour, get into the more technical rabbinical tools. На следующем занятии мы рассмотрим раввинистические инструменты использования изучения Писания.